Приветствую вас на канале Техревизор. Это рейтинг лучших мониторов Acer 2024 года для тех, кто планирует или уже сразу хочет купить монитор под свои цели, но все еще выбирает. Понимаю, ассортимент не маленький, хотя, конечно, в зависимости от пожеланий. Но если взять самые распространенные задачи, для которых зачастую ищут мониторы, а это для офисной работы с текстом, таблицами, для любительского гейминга, просто для домашней рутины типа полистать соцсети и посмотреть кино, для работы посерьезнее наподобие графики, проектирования, монтажа. На все это накладываем индивидуальные пожелания по диагонали, частоте обновления, типу матрицы, эргономике, подставки и получаем реальную неразбериху. Поэтому, чтобы упростить вам жизнь, предлагаю познакомиться с лучшими моделями от Acer. Разберетесь с одним брендом, все проще будет, а там, может, даже остановитесь на каком-нибудь мониторе. А чтобы вы могли узнать актуальную стоимость моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить выход новых обзоров. Ну а теперь приступим. Начинаем с самого бюджетного и простого Acer K243Y. Особое внимание советую обратить тем, кто ищет монитор для офисной работы или для ежедневного пользования. Дизайн у него соответствующий, стандартная расцветка без всяких вставок красного цвета, простые формы, практичная ножка. Хотя не такая уж она практичная на самом деле, просто места много не занимает. А так регулировок никаких нет, только угол наклона. Но если для вас это прям сильно важно, на задней панели предусмотрели крепление веса 100 на 100 мм, поэтому можно смело вешать на кронштейн. Теперь по изображению. Монитор небольшой, диагональ 24 дюйма, на которую натянули Full HD разрешение. Добавить нечего, отличный базовый конфиг без излишеств. Частота обновления тоже стандартная, 75 Гц при подключении по HDMI. Есть еще второй выход VGA, но это уже на крайняк. Но что самое главное, IPS-матрица, конечно, не какая-нибудь кошерная, но вообще для такого ценника я ожидал увидеть дешманскую VA. А дешманская VA — это, поверьте мне, отвал глаз при долгой работе за монитором. Именно из-за IPS я и добавил этот монитор в рейтинг. Качественное изображение, которое не рябит, не мерцает и не искажает цвета. Главное, что глаза не устают даже после полноценного рабочего дня. Цвета передаются самые обычные, не какие-то там супер насыщенные и контрастные, а вполне приемлемые для глаз. Конечно, для работы с графикой и цветокором такое не подойдет. Потому что на вашем мониторе итоговая работа будет выглядеть так, а на каком-нибудь более дорогом с хорошей матрицей цвета будут совсем другие. Но для офиса и домашнего использования как супербюджетный вариант отлично. На четвертое место я поставил игровую модель Acer Nitro XZ270X. Причем не самую простую, а с некоторой особенностью. Не уверен, что все ее заценят, но все-таки кому-то да понравится. Сразу говорю, это не самый бюджетный монитор для гейминга, но он недорогой и вполне подойдет для приятной игры после работы или учебы. Да и все-таки главная его фишка тоже стоит денег. Сразу вскрываюсь, все дело в частоте обновления, которая выкручивается тут вплоть до 240 Гц. Представляете эту плавность? Обычно для гейминга достаточно 144 или 165 Гц. Но 240 это прям для тех, кто сразу хочет получить максимум. Ну или если уже насмотрелся на эти 144 FPS. Другое дело, что для такой герцовки нужен и ПК соответствующий. Хотя спасает то, что разрешение у монитора самое базовое, Full HD. Поэтому особо много требовать не будет, но все равно, не просто же так покупать монитор с такими возможностями. Другой момент – диагональ. Тут в нашем распоряжении 27 дюймов. На такие размеры Full HD разрешение смотрится, откровенно говоря, так себе. Если переходить с 24 дюймов, первое время в глаза будет бросаться нечеткий текст или что-нибудь такое. Конечно, мы тут играть собираемся, а не пиксели рассматривать. Но если бы Acer сделали тут 2К разрешение, то его цена выросла бы как минимум на 50, а то и на 70%. Поэтому в околобюджетном сегменте пока так. А те, кто хочет именно 2К на 27 дюймов, смотрите следующего участника. Про этот добавлю лишь то, что подставка у него регулируется по высоте и углу поворота. Получается, что можно настроить как удобно лично себе. Чем неприятный плюс в копилку этого монитора. Тройку лучших открывает Acer Nitro VG271U.
2К разрешение на 27 дюймов. Пожалуйста, получите, распакуйте. Но только и к стоимости прошлого дополнительно придется прибавить, что как бы тоже приличные деньги в среднебюджетном сегменте. Возможно, придется даже подкопить монет. С другой стороны, это как бы компромисс для такой диагонали и не сильно прожорливый 4К и не зернистый Full HD. Но вот уже частота обновления здесь попроще, 144 Гц. Для игр самое то. По крайней мере, плавность отличная. А тем более с IPS-матрицей. Она классно передает цвета и наполняет их сочными тонами. Даже дизайнеры и монтажеры заценили качество матрицы. Однако не обошлось и без предательских засветов, которые хорошо видны на черном цвете. Но в остальном претензий никаких. Не обошлось без Flicker Free, FreeSync и HDR. Они уж точно улучшат впечатление, устранят мерцание, сгладят картинку. Тем более, что максимальная яркость у монитора то, что нужно, как раз 400 кандел. Поэтому HDR есть чем работать. Ну и продуманный дизайн, как в этом случае, заставит постоянно бросать взгляд на рабочее место. Ну реально, сложно не кинуть взгляд. Стильная безрамочная панель с ножкой в темно-голубом цвете не делает монитор строго офисно-брутальным. Я бы сказал, ближе к игровому, то есть все как надо. Сзади есть набор разъемов, DisplayPort, пара HDMI. Присутствуют и динамики, но, как по мне, лучше бы регулировок добавили. Конечно, если вы прям сильно нуждаетесь в этом, можно закрепить на кронштейн, веса на месте. Вторая строчка за широкоформатным монитором на 34 дюйма Acer Nitro XV340CK. Как раз для тех, кто хочет еще больше погружаться в игры или добавить удобств в работе. Да, этот монитор вполне универсальный, он и для игр, и для рабочих процессов имеет свои фишки. На этом экране намного интереснее погружаться в сюжетные, атмосферные игры. Вечером выключить свет, надеть наушники, уткнуться в монитор и запустить какой-нибудь хоррор. Самое оно, чтобы отстроить кирпичный завод и поднять всех спящих близких своим криком от внезапного скримера. Погружение действительно на другом уровне, вот только изогнутости еще не хватает, чтобы наверняка. Но это уже вкусовщина. В работе также удобно будет раскинуть несколько приложений на рабочем столе, чтобы вечно не тыкать Alt-Tab. Ну или тот же таймлайн растянуть монтажеру. Фильмы смотреть тоже классно. Бывает, конечно, что где-то по бокам видны черные полосы, но в целом большую часть контента адаптируют под такой широкий формат. Поэтому не пожалеете так точно. При этом картинки могут придраться только по классике, к засветам. На широком формате неравномерность подсветки сильнее бросается в глаза. Но если играть или работать без рамок, то ничего видно не будет. А так, IPS-матрица, разрешение 3440 на 1440 пикселей, 144 Гц, хорошая цветопередача. Углы обзора тоже приличные. Ну и подставку сделали регулируемой. Выставляется по высоте, крутится. Также есть пара USB для подключения периферии и накопителей. Да и по цене этот монитор не сильно дороже прошлого, поэтому стоит рассмотреть эту модель, если ищете что-то подобное. Ну и лидерскую позицию занял Acer Nitro XV322QK. Вот он, уже на голову выше классом, хотя все из той же линейки Nitro. Встречает нас своим огромным дисплеем на 32 дюйма. Конечно, не как прошлый 34-дюймовый, но тоже нехилый телевизор получается. Особенно после монитора на 24-27 дюймов. Вот где ощущается масштаб. Но главное, как по мне, за что этот монитор можно рассмотреть к покупке, это 4К и 144 Гц. Именно такой тандем у многих брендов стоит космических денег. Acer же предлагают более доступный вариант. При этом есть приличный набор разъемов, DisplayPort, пару HDMI, 2 USB-A и 1 Type-C. В общем, подключается все, что может понадобиться. Картинку при этом выдает приятную, только масштаб 32 дюймов чего стоит. А уж красок, контрастности и сочности добавит проработанная IPS-матрица, воспринимающая широкую палитру цветов. Засветов IPS тоже добавит немного, но это не предатор за 200К, поэтому спасибо просто за качественное и приятное для глаз изображение. Да и все-таки 4К. Тут уж чувствуется, насколько картинка бывает детализированной и четкой. Даже привычные игры, приложения и мессенджеры первое время выглядят по-другому. Ну и финалит все это дело продуманная подставка.
Она много места не попросит, выглядит аккуратнее, да и в целом компактнее на столе располагается, при этом есть возможность отрегулировать ее по высоте. Единственное, мне не нравится именно внешний вид монитора. Ну какой-то на любителя, я бы даже сказал, слегка устаревший на фоне конкурентов. Но за такую цену найти адекватный 4К 144 Гц еще нужно постараться, без артефактов с подобной цветопередачей, поэтому компромиссы никто не отменял. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можно посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.